какой масленок. Ой, масленок, масленок. Ой, упал. Здравствуйте, здравствуйте. Вы на канале Лес, Дача, Жизнь. Спасибо всем, кто поддержал моего мужа, когда он сам снимал видео, а я, как он выражался, сопливила. Съездили мы к родственникам и приехали как раз в разгар их сопливости, да, муж? Так ты там рассказывал? Да, но учитывая, что у дядьки, у него такая была вещь, яка на 55 градусов. И я так изредка во время обеда, Поняли? я приехал нормально, Поняли. не сопливил, ничего. Я вот... Она только вино там употребляла. И вот, Какое вино? ну какое вино какое-то? Ну, там еще не вино, это брат из вина. ожины ежевики. В результате чего? Это так забродивший квасок был. Вот от забродившего кваска. Думаю, какое вино пила? У меня сразу это магазиновское, там это. Вот. Не, пиво Она я не и пила. получила сопли и кашель. Вот так. Сопли прошли, Всю историю. кашель остался. Всю историю. Не, кашель какой у меня там такое там остаточное. Так что Он сыроежечка. Берем. поедете, когда в гости поедете, Не. употребляйте все нормальное, что вам предлагают. Все нормально. Это что, самогон? 50-градусный? 55. Ну я не 55? кашлял и не сопливил. Ой. Вот так вот. Ну, что я могу сказать на все это? Я не по цьому, не по 55-градусному. Я тоже не по сему, но Ну, надо. Ну, видишь, я для надо не стала это употреблять. Лента профилактика. О, слушай, рассказали люди, какой у меня муж алкоголик, что он пьет. Ну, ничего, люди послушают. Теперь у мужей будет основание, что вот если они там где-то пропустили шкалочек, как у нас говорят, это только для пользы, для здоровья и ничего более. Тебе брат больной был. Ну, Тетка брат и была тетка больная, и дядька был больной. Ну, Все больные были. вот ты тоже по-родственному И я хватанула бактерий каких-то. Ну, ничего, я так осиной, прополисом тоже шлифовала. Ну, уже поздно, конечно, было. Если бы это там... прополис классный сразу- был тоже. Там тоже на 55 градусах настоя. Вот мы после дождей вырвались в лес. Все уже, все секреты уже рассказала, все уже. Уже теперь люди вывод сделают, почему одни болеют, а другие не болеют. Так, нет грибов. О, как всегда начала ныть. Нет грибов, нет грибов. Есть грибы, есть грибы, есть грибы. Будут грибы. Вот и все. Где? Не, грудь хватит уже, все. Все, я уже провела все эксперименты. На этом мы с груздями завязываем. Их очень много видов. Те виды груздей, которые растут у нас, мне не нравятся. Я их больше не беру. Вон какая сыроежка большая. Что она? Старая. Не, ну она-то старая, но она не червивая, она. На. Она и не червивая, но она влагой натянута, конечно. Подпишитесь к нам. Помогите с 1000 подписчиков. И нам будет счастье, и вам будет счастье. Вам не сложно, а нам будет очень-очень приятно. Спасибо всем, кто подпишется. Какой зонтик. Кто-то там мужу рассказал, что можно рвать с ножкой. Видите, какая ножка. А потом эту ножку
высушить. И можно на кофемолку. И будет очень вкусная, с запахом приправа. Он еще есть не открывшийся. Так что сейчас мы будем рвать с ножками. Потому что раньше мы с ножками не рвали. Было... Эти ножки очень такие, видите, вот они такие, ну, как палка, можно сказать, в прямом и переносном смысле. Жесткие. Ну, а теперь попробуем. На, это обрежь. Да пускай. Да ты, чтобы меньше места, отрезай эти палки. А. Кто? Красоту сними. Красоту снять? Ну ти ж не береш, то хоч сніми. На, пойду красоту искать. Вадик, візьми. Возьми пакетик. Он мне мешает. Ну, красота тоже нужна. Не только полезности, вкуснястости. А, это здесь грузи. Красоту. Ну, видите, сколько их у нас. Ну, вот я слушала у этого. Вот они, видите, молочко. Вот я уже их изучала. Ну, вот вроде и вот есть эти вот такие, как он показывал. Пятна. Ну, оно интересно ради. А, о, слушайте звук. Слышите, как скрипит? Вот это грозь-скрипун. Но это не настоящий грозь. А это вот скрипун-то он как-то там, так как он рассказывал. Вот если зубами... Какой скрип стоит. Фу, я зубами поэтому скрипуну вела. Видите, какое молочко. Ой, бесполезно. Вымачивают они такие жгучие. Все, я его выбрасываю. Здесь я вижу, оператора зовут. Это я. Это я, оператор. Бегу. Бегу, бегу. Там прибежала на крыльях счастья. А вон сколько, что-то, лисички. Не похоже. На. Почему они похожи? Почему они похожи? Лисички. Вообще-то не очень. Это что-то похоже на лисички, но это не лисички. Ага. Не будем брать. Что-то прикидывается лисичками. Видите, какие тоже. Сколько красоты. Но это не опята. Не, может и опят. Я ж сплошное невежество. Как скажу что-то. Хорошо, что хоть добрые люди есть. Знатоки грибов мне подсказывают. Я вам очень благодарна. Серьезно говорю. Вот таким способом, когда не знаешь, и люди пишут, ты уже можешь по названию зайти в интернет, почитать, уже ближе знакомиться, поискать видео с такими грибами у других грибников на других каналах. Поэтому, если я что-то не знаю и говорю, пожалуйста, все, кто знает, пишите мне, подсказывайте. Я только за. Только за. Мы благодаря этому начали брать некоторые виды грибов. Вообще, благодаря Ютубу, можно так сказать. Те грибы, которые мы раньше не рисковали, не знали. Потому что все равно ориентируешься на свое детство, на то, которые грибы брали, где-то какую-то хорошую литературу почитать. Не было возможности, чтобы так... Ну, и знаете, как картинка картинкой. А когда уже встретишь в лесу, ой, не всегда можешь разобраться.
и понять. Поэтому я за то, чтобы учиться, я за то, чтобы подсказывали друг другу. За двумя руками. Спасибо. Так, надо здесь как-то пройти.